Слушай, вот ты давеча рассказывал про фонарик, Ну, который работал на 8. ну короче. У нас что-то такой кадровый дефицит, что шагнем глаза, уже готовят высококлассных специалистов. Дебилки. Как, Они так все со справочными, которые как готовят. женского пола, так и мужского пола. Это все со справочными. Ну, жените, он друг учится на поваров. Вы учились, наверное, как Ефрем. Из них такие повара еще. Те же. Один кусок учится поваров. Ну потом они будут в пятерке стоять на трассе. Кстати, повара. Или может быть, Гораздо больше. там какой у нас там еще магазин?